Мы находимся внутри модульного домика. Это как раз-таки помещение кухня-гостиная. Внутренняя отделка у нас исполнена из вагонки штиль. Вагонка штиль у нас сначала прокрашивается, вся плоскость, господи, с каждых сторон, шиба, паза, и потом крепится на стенку. Под внутренней отделкой, согласно проекту, мы делаем закладные. Они как раз-таки служат у нас для крепления ящиков, полок, карнизов. Несмотря на то, что интерьерная покраска у нас занимает очень много времени, для наших заказчиков мы делаем ее бесплатно.